заметили. Значит, здесь машины и напали на патруль, который пришел к этому дому. Здесь погиб один из воинов Карха. Остальные бойцы отступили. Но куда? Еще один солдат Карха. Хоть кто-нибудь выжил? Хотя бы умер быстро. Охота заканчивается, бой начинается.
Это не может быть шлем того солдата. Кто-то тут чуть не лишился головы, а потом убежал. Повсюду кровь. Машина затащила что-то в воду. Но, может, он сумел добраться до острова? Заметили. Thank you.
устранить. Могла бы включить телевизор и оглядеться. Визор мог бы что-нибудь обнаружить. Нигде покоя нет. Зверя, птицу бью всех я, а на пир идут друзья. Ты побыл сок кабочек, вспомни, вот и стоит ночь. Локоны на пальцы вил, но девчонкам был не мил. Солнце свет, мне нигде покоя нет. Коль закрыты уж врата, смерть придет за мной тогда. Найдут меня в траве. Я не ожидал, что меня найдут. Тем более, что это будет Нора. А я не ожидала встретить тут полуголого певца. Мне стыдно за свое поведение. Думал, мне конец. Идем. Твой командир ждет в солнечной башне. Я не хочу, чтобы меня вела туда Нора, как пленника. Ладно, пойдешь один. Стой. Слушай, на меня напал щелкозуб. Он сожрал мои доспехи и лук. И он все еще где-то рядом. Тогда понятно, откуда взялся этот лук. Убила его? Сама? Представь себе, лук нужен или нет? Спасибо. Я не хотел погибнуть на чужбине, как мои ребята. Пусть примет их великое солнце. Спасибо тебе. Я должен буду его починить. Щелкозуб его изрядно погряз.
никогда не знаешь, когда пригодится. Что тебе нужно? Лес становится гуще. Thank you.
знаю, где я. Хорошая штука. Выглядит неплохо.
вы об этом не пожалеете. Я приберегу. Thank you.
Это я не выброшу. Травка. Правда, горькая. Возьми дорогу. А вот и дождь.
Вроде обошлось. Иди. Это же она, искатель.
пошла в ванну туда.
Это же уродство. Это воплощение ненависти. Самые храбрые воины и воробьяки великой машины. И когда в последний раз изгоя делали искателя?